Привет, малыш. Мы много с тобой прочитали сказок, стихотворений, а теперь дядя Тоша решил открыть новую страничку сказки и рассказы у камина. Ты будешь слушать мои рассказы, смотреть на огонь в камине и сладко-сладко засыпать. И начнем мы с тобой с прекрасной книжки под названием «Почему?», в которой рассказывается о том, как произошла наша Земля, откуда появилась вода, откуда падает снег, дождик, откуда появляется роса, как устроен человек, какие животные живут на нашей планете. Тебе будет очень интересно, ты с удовольствием будешь смотреть на красивый огонь в камине, слушать мои истории и сладко-сладко засыпать.